предлагаю вам лечебный сон. Старость отодвинет сразу он, и к тому же вам поможет стать мудрее и моложе, справиться с обидой и со злом. И к тому же вам поможет стать мудрее и моложе, справиться с обидой и со злом. Долгожители, будьте здоровы. Спасибо, доктор Макарова. Я рад видеть вас. Вы мне приятны, вы мне нравитесь. И я люблю вас. С гостей. Олимпиада. Ее дочка Ольга. Встаньте, пожалуйста. Олимпиада. Скажите, в чем вам стало лучше? У меня стало нормализовалось давление. Так. Я стала спать хорошо. Что еще? У меня перестала болеть грудь правая. Что еще? Память улучшилась. И стала я совсем почти не пить таблеток. Особенно вот сейчас. Если вдруг поднялось, у меня чувствую давление. Я что делаю? Дышу. И дышу вот этим целебным дыханием, которое в целебном сне. Вот. Или что? И становлюсь на колени, начинаю ходить. Правильно. И вот что не заболело, у меня вот это такое первое, то другое. Лечебный сон, да? Да, лечебный Очень сон. хорошо. Да. Олимпиада, скажите, а волосы вы? А волосы у меня, прям, вы знаете, чернеют и А чернеют. я думал, что вы покрасили. Я очень довольна. И еще, знаете, я обычно, вроде ж пожилой человек, и не очень красивый, я как-то избегала Ты зеркал. очень даже красивая, ты нам нравишься. Да, не то, что боялась, но как-то так, что его это. А сейчас с таким удовольствием прохожу прямо и приостанавливаюсь возле зеркала и говорю, так смотрю внимательно, глазищи вытаращу, и говорю, моя красота, что свет. Молодец. Покажусь, такой ответ. Хорошо. Потому что Маша... Отлично. Олимпиада. Молодец. Садитесь. Дочка, скажите, что мама не сказала. Что мама не сказала. Она юморить у нас начала. Мы тут с ней хохотали, вообще молодец. То есть она раньше была... Но она такая на юмор сильно не отвечала, потому что она болела. Она вообще сама по себе такой человек веселый, доброжелательный, все это вот она какая-то такая, болит, ей не до этого стала вот она. А сейчас она откликается на юмор, смеется, шутит со мной, хохочет. В общем, состояние у нее улучшается, память лучше. И вот что-то бы, может быть, она такое сказала, да, отстаньте от меня, что ей интересно уже становится, что там в телефоне вы там смотрите, расскажите, покажите. В общем, интерес к жизни такой, то ей как-то, отстаньте, вот у меня там болит, не хочу я ничего, что-то спросит, повернется и пойдет. А сейчас уже и с нами, как я имею в виду, более это и с внуками, и с правнуками, что-то там разговаривает, с ними спрашивает, интересуется, они там что-то показывают. И вот у меня внук мой, ее правнук, бабушка, пойдем со мной поиграем, пойдем машинки со мной погоняем. Она говорит, пойдем погоняем. Хорошо. То есть интерес появился к жизни. Да, к жизни появился. Когда, скажите, а у вас какие улучшения у вашего мужа? Расскажите. У меня улучшение. Во-первых, мне очень спасибо вам огромное. Мы сейчас прилетели, у нас настолько все было интересно. Билеты взяли, вылетели, рейс был в тот день, когда нам надо, по времени, когда надо. Улет тоже в том месте, где надо. А то у нас неудобно было в соседний город ехать, было там. И либо вообще на 2 недели сюда прилетать по времени, потому что неудобные были рейсы, еще и ночью. А это прям вообще здорово. Днем прилетаем, днем улетаем. В общем, все замечательно. Спасибо вам огромное.
За расписание самолетов. Да, за расписание самолетов. Все, да. И за рыбу тоже, Василий Петрович, которая к вам не относится, вы сказали. У меня интересное такое вот... Муж у меня на работе, работает, в общем, он за городом далеко, 100 километров. И они выезжают утром рано, и в автобус садятся, и, ну, естественно, рано утром встали, всем хочется поспать, пока они едут. Он храпит, как трактор. У меня мама все время говорит: боже, как ты там спишь с ним рядом, он так храпит, аж двери, говорит, открываются. И здесь он едет в автобусе, и все ему говорят: толкните его, он там храпит на весь автобус, нам не дает. А здесь он перестал храпеть. И ему приходит мне и говорит: у меня все спрашивают, что это я перестал храпеть? Ну, что это вдруг со мной случилось? Чем ты занимаешься? Он молчит. Я говорю: а что ты сказал? А он говорит: да у меня жена занимается у доктора Макарова, и я перестал храпеть. Он говорит: не поняли, почему? Причем тут твоя жена, и ты перестал храпеть? В общем, такие вот результаты. А здесь мы занимались по скайпу. У нас это как раз телепатический сеанс. И Симонова подключила несколько человек. Это староста группы. Да, староста группы подключила. И мы здесь, включила она нам музыку, и мы здесь принимаем телепатический сеанс. Но она закончилась, она говорит: Оля, а где ты была в эти 10 минут? Представляете, самые, мол, такие места интересные, где вам нравится? Я говорю: ну, я, как всегда, в своем любимом Таиланде. Она говорит: в Таиланде? А что, говорит, Таиланд, это... можно съездить? Я говорю: нет, сейчас нельзя, говорю. Никак не это. Она говорит: да, вам какая, в принципе, разница? Вы же, говорит, поедете что в Таиланд, что в Тольятти. Я говорю: в принципе, без разницы. Она говорит: все на букву Т. Я говорю: конечно, еще даже лучше. Ну и мама тут же услышала, подхватила и говорит, у нее спрашивают: вы куда-то едете? Она говорит: да, мы едем в Таиланд. Говорит: какой Таиланд? Говорит: Таиланд закрыт. Говорит: вы вроде в Тольятти ехали. Она говорит: разницы никакой, говорит. Даже еще лучше, говорит. Результаты, говорит, лучше после Тольятти, чем после Таиланда. Так что, говорит, мы прилетаем как себе домой, говорит. Так все здорово, говорит, результаты великолепные. Вот, что? У меня самой что? У меня, вот я говорила уже, давление у меня нормализовалось, все прекрасно. У меня вот какая грива отросла, я даже сама не заметила. Потому что как-то расчешу, а потом говорит: ой, у тебя волосы такие длинные. Я говорю: что, правда, что ли? Смотрю, уже волосы так нет, он хвост закалывает, все, а то так ходила, быстро отросли. В общем, так замечательно все. Я говорю, прыгаю, скачу, столько энергии стало, конечно, хотелось еще больше, но много чего хочется. Ну, в общем, будем делать, все будет впереди, да. И самое, что еще хотела я сказать, Василий Петрович, вы подтвердите, девочки просили вас обнять, я обнимала. Да. Да, обнимала. Симонова просила обнять, потом Кариша, Лена с Казахстана. Им большой всем привет, я все выполнила. И Надюша Дмитриева. Мы все... Все, отчиталась. Да, молодец. отчиталась. Все. Вот такие вот у нас... Замечательно. Все, молодец. Садитесь. Долгожители. Переходим к тренировке восприимчивости лечебных установок. Расслабьтесь полностью.